Всем привет! Меня зовут Иван, это канал Юрганов Лайф. И, друзья, раз вы зашли на мой канал, смотрите этот ролик, значит, либо вы нуждаетесь в нем, либо вы просто из любопытства. Но в любом случае вы сделали правильно. Итак, этот ролик предназначен для тех, кто хочет помыть фару изнутри, не разбирая, не расклеивая, просто чтобы помыть с каким-нибудь моющим средством. Друзья, правильно сделали, почему? Потому что в этом ролике я буду мыть фару от своей машины. Есть вот такая фара. Она раньше стояла на моем автомобиле, на крузаке. Это фара от крузака, от сотого. Заметьте, внутри она полностью пыли. Натуральная пыль, которая была. Она раньше стояла, я ее поменял на другие. Почему? Потому что крепления отвалились. Но я ее регулярно мы. А сейчас у меня стоят новенькие, чистенькие фары. Их мыть сейчас не надо. Даже когда они загрязнятся, я их помою этим же способом. Что и покажу вам? Вот у нас левая фара, вот у нас правая. Все внутри чисто, все идеально, все зеркально. Нравится? Хотите такие? Тогда смотрите, не переключайтесь, смотрите дальше. Вы, наверное, сейчас меня спросите, что надо, сколько стоит, какой бюджет, чтобы помыть эти фары. Может, какие-то специальные приспособления. Скажу так, бюджет этого ролика 100 рублей. Это стоимость дистиллированной воды 5 литров. Вот буквально зашел в магазин автомобильный и купил вода дистиллированная, кристальная. Дальше. Фен нужен. Я использую сейчас строительный, но подойдет обычный обычный фен которыми сушат женщины волосы запросто прям даже идеально можно сказать подойдет почему потому что нам надо чтобы высушить фару дальше у жены на кухне взял ферри у нас почему-то ферри оказалось но это не реклама это просто моющее средство моющее средство, которым мы будем мыть фару изнутри. Может подойти миф или еще какая-то другая. Я не специалист в этом, но главное нам помыть. С пенкой, с пенкой. И в моем случае это со вкусом, с ароматом апельсина. Дальше. И маленькая тряпочка микрофибра. Для чего? Для того, чтобы ее засунуть внутрь фары и там все это помыть. Итак, друзья, давайте приступим. И смотрите, не переключайтесь, подписывайтесь на канал. И если вам это уже интересно, можете ставить лайки, даже нужно ставить лайки. И помчали. Сейчас мою фару, вот эту грязнейшую фару, которая изнутри, которая ни черта уже не может освещать так, как должна, как должна, как следует. Смотрите, какая она вся мутная внутри, пыль. Разводов, конечно, от воды нету, потеков, но тем не менее пыль ужасная. Если так заглянуть, попробуем на свет. Видно, сколько там пыли? Все просто мутно. Друзья, вы спросите меня, зададите следующий вопрос и сделайте правильно. Вопрос будет ваш звучать так. Почему? Почему скапливается грязь, пыль в вашей фаре? Отвечу так. Любая фарма, фара, она не герметична. У нее есть специальные отверстия. Вот такие, называющиеся, называются дышащие. Для чего? Чтобы воздух при расширении. При расширении, когда лампочка светит, она нагревается. Раз нагревается, значит воздух в фаре тоже нагревается. Ему куда-то надо деваться. А соответственно, куда? Выходить наружу. А потом при остывании, при отключении света, также засасывает воздух. Но уже воздух может засасывать с пылью, с парами газа парами, с выхлопными газами, а с парами масла, пыль, влага. И все это осаждается потом в фаре. Поэтому со временем, без разницы, любая фара, она хуже светит и в ней скапливается пыль. Поэтому пыль эту сейчас будем убирать. Поехали. Теперь смотрите, как это сделать. Смотрим. Приготовил себе небольшой пьедестал, такую-то подставку, чтобы можно было вставать. Резину, чтобы не ударить фару, потому что фара у меня стекло. У меня настоящее стекло, которое может треснуть от удара. Это не пластик. Но в любом случае, любую фару, даже пластиковую, можно помыть изнутри. Дальше. Есть у меня вода которая дождевая. Будем считать, что она как бы не дистиллированная. Хотя она на самом деле дистиллированная. Почему? Потому что дождевая, она всегда чистая но здесь у меня есть осадок с грязью. Эта вода нужна просто для промывания. Основной промывать мы будем все-таки вот такой дистиллированной водой, которую мы приобрели в магазине. Итак, начнем с того, что наполним немножко водички туда, добавим чуть-чуть ферри, это вы все увидите, и засунем туда нашу тряпочку с микрофиброй, из микрофибры. И начнем потихоньку шмурыгать. Шмурыгать в плане того, что будем трясти фару, чтобы тряпочка во все уголки смогла залезть и отмыть грязь внутри этой фары. пара уже блестит как у кота орехи то есть все уже замечательно но я еще на всякий случай еще разочек помою с фейри с тряпочкой а потом сразу друзья скажу так ни в коем случае так не оставлять даже ни на какие минутки ни на полминутки а сразу заливать дистиллированную воду чтобы было без осадков чтобы мусор или грязь или пыль которая осталась в фаре после воды нечистой, там домашняя, не домашняя, чтобы дистиллированная вода, вода все это убрала. Поэтому я сначала сейчас еще раз помою, затем заливаю дистиллированную воду, ее выливаю, споласкиваю, выливаю и уже буду сушить. теперь фару установили на ту же подставку, на которую мыли. Удобно она, скажем так, с прорезями, чтобы, чтобы фен мог у нас попадать в струю теплого воздуха прямо в саму фару. Это я настроил, сейчас вам покажу. Вот, все. Самая такая такой момент это ремарочка что а, обязательно больше не переворачивать пока фара не высохнет не переворачивать стекло вниз чтобы грязь с пылью которая откиснет с обратной стороны отражателей не попала на стекло и стекло не стало опять грязным все ждем где-то минут 20-30 Если сравнить с фарой, которая новая на машине стоит, результат почти не отличается. Только отличается за счет того, что сковы. Сковы на самом стекле. А так тоже самое. Таким образом, друзья, в этом ролике вы ознакомились, как можно самому помыть фару при помощи фейри, при помощи 100 рублей. Для, для, покупки дистиллированной воды 5 литров. И своими руками все это можно высушить, помыть и будет чисто. Освещенность гарантированно увеличится в разы. Поэтому, друзья, если это роль, этот ролик, это видео вам оказалось полезным, интересным, ставьте обязательно лайки. Также подписывайтесь на канал Юрганов Лайф. Оставляйте ваши комментарии. А с вами прощаюсь. Был с вами Иван. До новых встреч. Пока.